глаз. Мир как клетки игры в пятнашку. Запятнать себя можно черным позором, но не мне стыдиться потертой рубашки, и не вам смотреть на меня с упреком. Это точка сборки, это место могилы, это равенство без неизвестных и переменных, как закон для времен, данность для всей вселенной. Бу юртун, добравын, халкымның ватаны, мен қырымын, қырым, бу ноқта менің, бу менің ерім, бу ер менің. Это голос земли, это предков наказ, это красная нить, что бежит по венам, чтобы память и боль передать другим. Бу ноқта менің, бу менің ерім, бу ноқта, бу ер менің. Kalbimiz yıprandı sanki bu eski cemidanlar. Yollar içinde taşıdık onlarını, doldurduk. Nereye gelsek de ev kurduk, bahçeler oturttuk. Lakin cemidanlar hepsi bir kaldı açılmay. Yarın ne olacak düşündük, ne gelir başımızda? Dursun bu cemedan, bu çiçekte o kimseye keder etmeyecek. İçinde daim olsun Kur'an. Kur'an'da fotolar olsun. Anamın cezvesi. Ufak tüfek daha kim bilir yarın neler olacak. Встало солнце над Крымом, тихо запела зурна. Печальные звуки в душе отзываются болью. Крым для меня — это родина. Это земля, в недра которой я проросла любовью. Эта любовь словно тонкая красная нить вытекает из сердца, вливаясь в другие души. Связала, сплела с этой степью, горами, всем сущим. И в тихих напевах зурны зазвучал Айнини. Есть время для песен, протяжных и древних, дрожащих в груди, сундуками пропавших, вернувшихся с севера, с Азии плена, и слезы, и кровь, и молитвы впитавших. Есть время для танцев, пронзительно чистых, летящих, скользящих движений кисти, плывущих по кругу, кружащихся быстрых, как горный и бурный ручей серебристых. И время молчания тоже приходит, безветренной глади, затихшей стихии, терпение взгляда, достоинство Родины, терпение духа в груди самых сильных. Dağlar deniz çölleri misalsızdır Kırım'da. Halkının çiğer ellerinin yaraşıklı yarmada. Evdamları kiramet, kökке uzana ak minare. Böyle güzel diyarlar var mı eken dünyada? Bak etrafta en kuan, ne de güzel yurtumuz, mukaddes Kırım vatan. Дома, кипарисы, дороги, до моря низины и склоны. Мы дети, мы птицы, мы боги, мы гнезда, мы камни, мы кроны. Идем по ущельям, долинам, проходим вершины, обрывы. Мы ветры, мы травы, мы глифы, мы степи, мы лисы, мы нивы. Дороги завязаны в узел, наш остров качает младенцев. Мы руки, мы вера, мы души, мы этого острова. Сердце. Anamın nazik sesi, Osyan şuğulday. Babamın kucağında kız kardeşim ağla yıkılgandır. Babam onu öpe, tınçlatan. Koylar mağray, benir hayya kokusu çıkan. Dünyara, bahçelerinin bağırdan ata, budur
Böyle lazım. Böyle ona Allah yaratkan. В ожидании выстрела, взрыва, огня, просто стука в дверь. Нагнетающий страх каждый слух, каждый фейк. Впрочем, раньше учились не верить. Рослый, крепкий, безжалостный даже на вид, напротив. Нагнетающий нерв на новые обороты, каждый новый рассвет, как в подарок мечта большая. По-другому оцениваешь и все не так понимаешь. Метрономом в ушах приближается страх, как скрип на зубах. Чуешь его, метроном, тишина. Ты готов ко всему. Слушай сердце, что ты слышишь? Шум воды до горизонта, кровь свою старее мира, в ней хранится память рода. Шаг предателей далеких, странно, раньше тоже были плач и крики осужденных, горечь тех, кого убили. Ветер слышу над полями, лошадей прекрасных топот, эхо счастья, эхо боли, все, что будет дальше с нами. Слышу землю, плачет, дышит, голоса детей далеких. В будущем, по своей крови, пусть они меня услышат. С нахрапом пришла, чтобы отбирать лучшее, чтобы скотч над ты, хоть она без того в берушах, чтобы вскипать внутри, поселяясь на бронхи и легкие, норовя рассыпать споры свои из могильного логова. В уголках губ кровяными стекать струйками, так гораздо сильнее похоже на мимику радости. Отнимать многое невозвратно, где только станет рук ее, называя тысячами то, где трудно собрать до 100. Отнимать, ломать, сходя на белесую пену со зла, покрывая собой, расползаясь, неся разгром, разлом и разлад, вызывая желание знать, что если на смену придет, когда. Знать, что это посчитанные на пальцах, сжегшие сердце в пепел года, а она зависла между когда и если. Плесень. Поезда уносили вдаль от родины счастья от дома. Поезда стучали в такт с голодом, смертью, болью. Поезда убивали жизнь, поезда убивали радость, вытравливали надежды, капли последние, что остались. Я плакать уже не могла, я плакать уже не смела. Я в этом вагоне одна, последняя, что на ногах. Сначала ушли малыши, умирая как птички, без хлеба. Просто закрыли глазки свои навсегда. Стариков в вагоне тоже уже почти не осталось. Хартанам лишь просила: прочти надо мною дуа. На стоянках поили, ведро воды на вагон. Мертвых не хоронили, бросали у дорог. Бабушки, мамы, измученные малыши. Сколько же вас осталось лежать у дорог чужих? Плакать не смей, соберись. Вспомни любимый дом. Как же страшно стучали в дверь, врывались военные люди. Если выживу, эту ночь я никогда не забуду. Отгоняй эти мысли, держись, вспоминай только счастье. Давай, вспомни, как зацветает миндаль, запах кофе. Давай, вспоминай, как же страшно стучали в дверь и громко кричали: вставай. Она чихала: прости, я последний глоток воды тебе не смогла принести. Мне теперь лишь по рельсам вперед остается идти. Я встаю и иду, а за мною след вслед встают и другие. Души-скитальцы тоже ищут родных, нам и живым, и мертвым. Всем теперь по пути. Оказалось, я здесь не одна, нас много, и мы вечно идем в Крым домой. По бокам вагона располагались деревянные полки в несколько рядов до самого верха. Полностью
забитые людьми, они казались кишащим муравейником. На нижних полках спали дети, и я был среди них. Ночью мне понадобилось по нужде, и мама отвела меня в тот угол, где находилась пробитая насквозь дыра в полу вагона. В это время на одном из резких поворотов верхние полки рухнули на нижние. Сколько детей тогда погибло, я не знаю. Весь вагон выл до утра. Мама отворачивала мою голову и сама не могла уже плакать. Не было слез, лишь судорожно скрипывание и сухие красные глаза, смотрящие в одну точку. Чудом я выжил тогда, волей случая. Мне снились потом эти дети в снах, так не похожих на те, что я видел в Крыму. Они приходили в мои взрослые страшные сны, где каждый тыкал в меня пальцем и кричал: «Предатель! Предатель!» Где не было любимых гор, моря, где не было моего друга Энвера. Ne için peki tutsaklasın ana? Pek salkınaz mı orada? Bu adam ne için bizlerge kaçıran, nasıl bir hava işledi ana? Elimden o aldığı etekte torbanını, sen aldığı un koydun ve ufak kutunu. Ana o köpek hücum korkunçlu, karakoz hakkından ağladı, uludu, pek mutlu bu gece. Yok ana, oturmam balaban başına bu degilin atıp şeyler ben duyam. Sen anlaysın ana, yanağın sıvandı. Hiç sarayım seni paylaşıp verdim. Aç oldum, susadım. İbrişman datası bir yerden su kapıp getirdi çöğünde. Ah nefes alması pek ağır, pek ağır. Toz, vagon içinde pek tınçı. Протуберанцем вырвется стих, выбьется непослушным локоном. Бабочкой шелкопряда, почти бесполезной из тесного кокона. Стоном после удара под дых. Слова капают с губ красным. Если так, то стих получился прекрасным. Бывает слова оболочка только, как перистое облако. Лежу и смотрю вверх. Я всегда смотрю вверх. Пытаюсь прочесть по звездам путь. Но Великий закрывает от меня их судьбу. Неужто жалеет меня? Неужто все так печально? Немного корю себя. Но зачем же я так сильно к ним привыкла? Жила же 1000 лет и никогда себе не позволяла так привязываться. Ведь в конце концов все уходят. Одни уходят, другие приходят. Так ведь всегда было. Это все она, золотая колыбель, мне нашептала, что они избранные, настоящие, мои. Хотя нет, чего ж там кривить душой. Просто я их полюбила. За скромность, трудолюбие, за беззаветную преданность и любовь ко мне. Ну, просто полюбила и все. Я ведь чувствовала, что мои безмятежность и счастье не могут тянуться вечно. Не могут. А хотелось. Они называли меня Ветаном, Крымом. Они избаловали меня своей любовью. Солнце уходит и возвращается снова, а они нет. Они не вернулись. Время течет. Интересно, какими они теперь стали. Я все же верю, что они где-то есть. Помнят ли меня? Для них ведь время течет быстрее, а я все помню. Смотрю на покосившиеся от времени домики и помню каждого. Уходили и приходили другие, и честно, я пыталась выбросить тех из сердца. Но как? Как? Если колыбель все шепчет и шепчет о них. Молится, а потом затягивает свои песни заунывные. И да, она больше не поет о Нине. А раньше я думала, что она слагает только колыбельные. Море становится все солонее, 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 а я все еще жду. Наверное, я буду ждать их всегда. Колыбель говорит, что если молиться, становится легче. Поэтому
я теперь тоже молюсь. Прошу у звезд вернуть их мне когда-нибудь. Они ведь не могут забыть меня хотя бы потому, что много лун и солнц назад оставили во мне своих любимых людей. Наверное, мне суждено ждать их всегда, потому что они называли меня Вьетнам, Карумам. Они избаловали меня своей любовью. Прошу, снимите цепи. Я слышу, плачут дети. Я к ним должна идти. Бьют голоса, как плети, вагоны и пути. Их руки тянут платье, их губы просят пить. В дороге потеряла. Кого теперь винить? У младшего Алима от плача ухнул рот. У старшего Акима от голода живот. Прошу, снимите цепи. Я слышу голоса. Смеются мои дети в объятиях отца. Неправда. Время не лечит. Просто стирает все бесцветное и усиливает все важное. Добавляет краски, уравновешивает, все заново взвешивает, перевешивает. Где боль была, становится больней. Еще острее делает потери и сыплет соль, где посильнее кровит. Эта огромная дыра внутри меня становится все больше, и снега, и ветры пролетают сквозь меня, а время все хитрее и хитрее заманивает в память и шалит, и бередит мои воспоминания, и имена знакомые твердит, и врет, что лечит. Мы придумали план. Али разузнал у тети, куда увозят умерших, и, дождавшись темноты, мы ушли искать это место. Проблема была в том, что за нами, крымскими татарами, следили особенно строго. Мы оказались приписанными каждой к своему участку, на что имелась справка. Нельзя было выходить, выезжать за границы своего участка, за это карали тюрьмой. Мы вышли из дома, когда соседи перестали галдеть, по улице прекратили ходить люди и ездить повозки. Бежали, прячась за дома и деревья, на окраину города, откуда доносилось завывание шакалов. Не знаю, сколько прошло времени, когда мы добрались до поля и почувствовали запах. Выплывшая из-за туч луна осветила поле перед нами. И оказалось, что это не поле. Мы стояли перед широкой ямой. Я посмотрела на Али. Никогда не видел я своего друга таким. Его трясло. Устремленные в яму выпученные глаза застилал ужас. Мемет, Мемет, пошли обратно, я прошу тебя, ради Аллаха, пошли обратно. Но я словно обезумел. Я бросался к телам, я вставал на колени и пытался разглядеть, увидеть ее. Но как много их было там. Как много их было там, и я не находил ее. Али пытался помогать мне. Мы дошли до самого дна ямы. Шакалы были совсем близко. Али резко дернул меня за руку и потащил обратно. По дороге нас несколько раз стошнило. На растерянности остров намотались разговоры. Очень скоро. Скоро? Скоро. Хоть ничтожно срок неравный перед вечным, так ли скоро? Жить в надежде. Скоро, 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 скоро бахнет новость в мегатонны, пересчитанных в тротиле. Мы однажды соберемся, мы всего лишь копим силы, мы вернемся, так должно быть, это правда и нормальность. А пока когтями в мясо хищница реальность. Yıllardan bir adımı ileri, ikisi artka. Böyle yazılgan acaba halkımın başına, ya da belki elimdeki kuşunu uçurttum. Ördüm de söktüm, kolumdaki ipni, ördüm de söktüm. De gülley bahçalar, de solup döküle çiçekler. Tünevinki dostlar ecnebi bayrak koterdiler. Yarınımızda ne var? Dokallana kalemim, ördüm de söktüm, elimdeki ipni, ördüm de söktüm. De kule, de ağlay, de baka ayneci göz ile,
Деңишчен bir taqdir qismet oldu milletime. Köklerge yetkizip, sol ise fırlata yerge. Örülgen iplerim söküle, kenede söküle. Yıllar dönümü, umuttan kesilmem, ne olsa da ogde. Men ipnin ucunu katı tutarım elimde. Çok sefer gayrıdan başladık. Başlarımız daha bir kere. Elimdeki ipim yanı örneklerini öre. Спи, дитя, Айнине, и во сне ты увидишь море. Я тебе покажу удивительных рыб и моллюсков, тех, что стали потом желтоватым пористым камнем, что тебя дожидался, чтобы стать тебе теплым домом, домом сырой земли, у которой плещется море. Я тебе покажу твой славный народ, он прекрасен. В нашей крови, слезах и поте соль именно этого моря. Мы и сами такие, сердца согревают, как теплый камень, а внутри слои из древнейших воспоминаний, самых древних, таких, как моя колыбельная песня. Спи, дитя, ай-най-най, пусть приснится тебе праздник, угощение, радости, танцы и солнцем свобода. Море тысячи лет создавало пористый камень, чтобы стал он землей и твоей на земле кровь. Непонятная тоска грызла мое сердце. Да и удивительно ли, родиться и прожить 26 лет в другой стране, рядом с другим народом, культурой, обычаями, языком, а потом вернуться на родину предков. Мы с детства слушали рассказы о прекрасной земле, о нашем родном крае, о родине. Мы мечтали, бредили Крымом, горами, лесами, морем, ущельями и озерами. Мы говорили на родном языке, сохраняя память о наших обычаях. С детства мы ощущали боль утраты Родины, боль наших родителей, переживших войну, депортацию, смерть тысячи своих соплеменников. Но наше детство и юность прошли в Узбекистане. Друзья, учеба, работа, вся жизнь теперь оставлена, и неизвестно, что нас ждет. Жажда родной земли сорвала нас с места и привела в Крым, как только это стало возможным. Она, эта дорога длинная, до самого неба, да? Слезы все же брызнули из моих глаз. Наша длинная дорога домой наконец закончилась, цветочек мой. Я встала на колени перед дочкой и долго говорила ей о том, как хорошо, что мы вернулись, и что ничего, что теперь изменится наша жизнь, и будет нам очень трудно обживаться, искать новых друзей. Я говорила долго и непонятно, и совсем по-взрослому. Говорила больше для себя, а не для нее. Моя маленькая доченька смотрела на меня, плачущую, широко раскрытыми карими глазами, в которых отражалась желто-рыжая степь в лучах горячего июльского заката. В траве гудели тысячи насекомых, и запах полевых трав так был похож на тот, что удивительным образом снился мне с детства. Очертания этой земли — линии судьбы на моей руке. Запах твоих гор, твоих трав снился мне в чужой стороне. Песни буйных крымских ветров я в чужих искала ветрах, и обратно в Крым меня вели линии судьбы на моих руках. Мне косу в детстве заплетала картана и говорила: вот вернемся мы, балам, и ты почувствуешь, что слаще нет, чем крымский воздух, родниковая вода. Я слышала, как плакала она, и как шаманы древние шептала, протяжно песни пела и вплетала не в косу, в сердце мне вплетала, в ДНК свою любовь к родной земле. И вот с тех пор очертания этой земли — линии судьбы на моей руке. Кара бұлыт кене ата қара қарлар, бақыт көрмеген ватансызлық біздің қартлар, башқа байрақ тұтып жүрген балачқылар, тіл білмеген ватансызлық оғлан қызлар, пенжересіз ескі evler сасып қалған, кімді көрген bu divarlar, сатылған,
Taşlar taşıp eller, beller üzülgen. Babalarımız vatansızlık kun görmegen. Ocak yakıp, buzlu suvnen oğraşıp, yaşlı bitti. Umur, betler buruşuk, analarımız vatansızlık, canlı yürekке urulgan tutumluk. Biledi, yarı çıplak insanlar gezintiге çıkarlar. Dolduralar yalını, miskor, urzuf yaltanı. Kırım öyle de geledi, benim için yol kapalı, bin bir sebep tapıla, uydurmalar aytıla, dersin yurttum mensiz baktlı. Men pek erte çalardım, ama yoldan vazgeçmedim. Daima hazır edim, kaytırım dep vatanıma, o mutla kuvanır mı? Sokaklarını doldurdu ecnebiler, kelimeler, onlar vatan sözünün kıymetini bilmeyler. Ama onlar çok, onlar zevk sefanı söyler. Ecnebiler, kelimeler, yarı çıplak insanlar, bugün kunun kızganına kuvanalar. Минарет, высота, без ответов горечь дня, звук молитвы, вера в рай. Крым, прошу, не умирай. Пульс стучит в земле вода, с новой даты февраля, хаос громкий птичьих стай. Крым, прошу, не умирай. Малыши, родная речь, все стараются сберечь. Ветер мой ласкает край. Крым, прошу, не умирай. Плачет снова чья-то мать. Сколько можно забирать? Страха нет, собачий лай. Крым, прошу, не умирай. Море помнит, знаем мы, кто такие крымлы. Минареты, вера в рай. Крым, прошу, не умирай. Иду по улицам чужим, мой Крым, не уходи. Я буду помнить тебя другим, без боли в груди. Я напишу тебя таким, каким бы ты стал. Зажмурься, Крым мой, и не смотри на пляски теней. Иду вдоль серых твоих домов, Крым, не засыпай. Я другую тебе напишу судьбу, иной март и май. В моем Крыму не будет прикладов и криков «Вставай!» Будет просто весна, и в навоз хатана испечет халахай. Я напишу запах ветра и моря, дождь, жужжание пчелы. В моем Крыму ружья и танки мне будут нужны. В моем Крыму заросли пути к постаментам чужих вождей. В моем Крыму Крым только мой и больше ничьи. Все конвоиры, все участковые, все чины, как же мне много за горечь, за соль должны. Велено было гнать, домой не пускать, гнали, грузили, стояли, чтоб не прошли. Так, документики пишешь, строчишь, 1950 какой-то там год, 1967. Что там с пропиской? Нельзя. Ну что за народ? Что за народ, очень знаешь, особый такой. Крым это знает и знает о том, кто чужой. Теплое море, красивый пейзаж, курорт. Только для нас этот дом вот такой мы народ. Что там с пропиской? Сначала работу найти, Дантов маршрут по новой пройти. 1990. Бульдозер лечить, сносит, как вафельный торт, построенный дом. Это не светлый пентхаус за быстрый разгон. Дом этот строился горько-соленым трудом. И конвоиры, чины, кабинеты и папки, также канистры, запросы в архивы и справки. Вот политический вам анекдот для затравки. И диссиденты, и также тома по истории, что там показывает календарь, коридор из зеркал. Фотофиксации, оттиски в монохроме, 20.021 год. Чего они снова хотят? Ну что за народ? Сердце болит, город фонит, сдержанный крик еще громче. В этой земле таится магнит, хочется лечь в ее горечь. Пусть меня дождь накрывает рекой, пусть меня снег заметает. Родина, дай мне напиться тобой, дай мне надежду на рай. Стану камнями, корнями, песком, душу отдам за спасение старых могил, где разрушенный дом проданных, выданных, преданных. Если бы мне своей жизнью спасти и изменить ход истории, выйду на ветер и крикну: бери, только оставь мою родину. Крым топрағы, нинже көрді, нинже даянды.
Nice göz yaş, kar, dertler başından geçti. Nice Tatar'nın kanları toprakka sindi. Kan tamçıları karanı alğa çevirdi. Al toprakka düşkün kandan terekler öser. Al toprakka baskan düşman peşmanlar eter. Al toprakını tutup algan sabasını görmez. Al topraktan Kırım Tatarının izi silinmez. Ah vetanım, sorgu sorgan cevap istemey. Her şey daim tekrarlansa hayat değişmey. Kağıtga yatkan sözlerini devirler sürtmez. Artta kalganlarını zaman beklemez. Ogdiyar, şüphesizdir, daim kış olmaz. Ozuna sahip sangan insan yolundan kalmaz. Gelir bari, yat bayraklar geçmişke batar. Mavi gökte sarı tamgan, yıldırap yanar. Рассвет мне диктует победу, и солнце пока обещание в дымке за крышей. Еще долг путь, но я чувствую, слышу, вдыхаю вокруг корпускулы света. Он яркий, он добрый и мягкий на ощупь. Он даст упорядоченность и свободу. Он ясность, он справедливости, ода. Он правды чистой, алмазная россыпь. Как объяснишь, что запах трав, чем горше, тем роднее? Закрыв глаза, проходишь вдоль реки, вода чуть серебрится и белеет. Шумит и кружится в ладонях дымежди. Нет места в мире ближе и светлее. И ради Крыма пройдены пути от Азии, от севера и плена. Дыши со мной, земля, дыши. К тебе вернусь, куда бы ни закинул меня злой рок и горькая судьба. Закрыв глаза, упасть в объятия Крыма. Пусть возвращаются к истокам семена. Пусть возвращаются к истокам семена. Земля нас примет и обнимет, как тогда, как наших предков раньше обнимала. И мы врастем в нее, корнями пробиваясь к неиссякаемому роднику ее любви. Теперь мы дома, мы пришли. Мне в этом мире больше некуда идти. Отныне и вовек, врастая в Крым, сливаюсь с Крымом. Я Крым. Мир как пазл, мир как клетки игры в пятнашки. Запятнать себя можно черным позором, но не мне стыдиться потертой рубашки и не вам смотреть на меня с укором. Это точка сборки, это место мое, это равенство, без неизвестных и переменных, как закон для времен, данность для всей вселенной. Бу юртым, топрагым, халкымның ватаны, мен Кырым, бу нохта менің, бу менің ерім, бу ер менің. Это голос земли, это предков наказ, это красная нить, что бежит по венам, чтобы память и боль передать другим. Бу нохта менің, бу менің ерім, бу нохта, бу ер менің. Kalbimiz yıprandı, sanki bu eski cemidanlar. Olur endi. Geldik, boşatamız. Hayat devamlayıp. Biz evde, Kırım'da, bu yerde kalacağız endi. Beğenmeyenler olsa, özleri toplasın şeylerini.
благодарю вас за вашу мысль, Господи.